Как вы, собственно, дошли до жизни такой? Как пришла в вашу светлую голову идея создать театр «Камин»? Ну, для этого совпали очень много условий. Очень хорошего режиссера я знаю, который стал нашим художественным руководителем, Андрей Анатольевич Гвоздков. Очень хорошая команда актеров собралась. А еще у меня много друзей. Много друзей. Прекрасно. «Камин» — это что? Это камин. Заходите, пожалуйста. Это камера внутри. Это обогревательное сооружение. Что для вас? Откуда? Почему он камин? Ну, во-первых, вы правильно заметили игру слов. С английского «камин». Входите, мы приглашаем к себе. Приглашаем актеров, режиссеров, зрителей, во-первых, всех, кто как-то связан с театром, представителей всех театральных профессий приглашаем. Ну, а потом, конечно, хочется дарить зрителям тепло, энергетику, эмоции, и поэтому камин. Ну, вообще очень уютно рядом с камином, мне очень нравится. Камины. И один из них мне нравится больше всех. Владимир, тогда у меня такой вопрос. Вы говорили, что вы только что сказали, что собираетесь радовать своих зрителей. Чем? Как? Ну, все мы знаем, что новое — это хорошо забытое старое. Мы заметили, что наследие Аркадия Исааковича Райкина, его деятельность в Ленинградском театре миниатюр, театре эстрады, а вот его наследие как-то забыто и утеряно прямо сейчас, и никто вот таким театральным жанром, если можно так выразиться, как театр миниатюры, им никто не занимается, никто его, к сожалению, не развивает. А он безумно интересный и дает безумное поле для творчества, для фантазии. И мне кажется, поскольку я наблюдаю, что театр сейчас находится, ну, в, мягко говоря, не самом лучшем положении, то мне кажется, вот миниатюры и театр миниатюры — это как раз то, что может вернуть зрителей в зал, вернуть в зал молодежь и вернуть интерес к театру. А как попасть к вам, молодым актерам? Мы есть во всех социальных сетях, у нас сайт. Вот там указаны все контакты, пишите, с удовольствием со всеми найдем общее дело, точки соприкосновения и организуем сотрудничество. Ну и вот последний у меня вопрос. Вы сегодня на этой площадке, я так понимаю, что это не постоянная площадка. Да, совершенно верно. И, ну, и вам бы, видимо, хотелось найти какое-то постоянное пристанище, и все упирается, как обычно. Не понимаю, о чем вы говорите. Не понимаете, о чем вы говорите. Тогда я вам сейчас так намекну. Вот смотрите, вот камера. Значит, смотрите в нее внимательно. Не настолько. И сейчас у вас есть уникальная возможность записать обращение к будущим спонсорам. Я уверена, что Михаил Прохоров, товарищ Олег Дерипаска и другие, они обязательно, они шерстят YouTube. И, возможно, у меня очень большая вероятность, они вас услышат. Пожалуйста. Уважаемые друзья, вы знаете, ну, нам надо задуматься, что останется после нас. А после нас должно что-то остаться. Поэтому надо поддерживать молодых и наглых. Молодых и наглых нужно поддерживать. Тех, кто делает какие-то правильные вещи, тех, кто ценит добро в людях. Попросите уже денег. Дайте денег, пожалуйста.